больше нету уехать. Хозяин. Надо попытаться себя в руки и спасти своего хозяина. Я так просто не оставлю. Ну, тихише. Да, надо идти как-то бумажки зарабатывать. Иначе я и останусь без еды, мне же все. Да нет, сейчас она будет. Вот она. Он последний день нашего спешения быть в шкафу. Вот этом. Вот они. Вот. Вот они. О, надо. Ну, это будет в запас. Так. Вот так. Так. Мне осталось. Так. У хозяина где-то будет разбитый телефон. Но он не такой уж и разбитый, но был где-то. Вот он. Вот он. Это телефон хозяина моего. Он меня холодит, что в нем можно все что угодно купить. Потому что я не умею схватывать. Сейчас. Еще так себе схватываю. Так, надо быстрее заказывать хоть что-то, хоть то, что мне может как-то помочь. С этого интернета или как его там, вот этот телефон, давай заказывайся, интернет. Похоже, меня обманул хозяин, и в интернете вообще ничего не найти. Хотя нет, это телефон такой. Вот все. Так. Все. Позвонить надо. Хорошо, так. Пойдё? Да, заказываю. Да, у меня остались последние деньги. И на эти деньги у вас все куплю. Хорошо. Сказать еще будет через пару часов. Ладно, я пойду спать. Так. Надо лестницу взять, она у нас под кроватью. А так вот лестница. Не знаю, почему там нету лестницы. Короче, все. Она у нас здесь стоит. Всегда здесь. Почему-то именно здесь. Ай. Спустя пару часов. Кого еще там принесло? Здравствуйте, а как вы пытаетесь? Вот ваши деньги. Так. Я просто еще спать. Но статана, хавающий котенок. И зачем вы мати все души всякие? Я такой, не, ну души там нету. Не, ну там есть души, но это статики души. Я типа что-то типа топоты всякие. Я такой дуки на пистолетах там стал это в похуй не заказывайте. То моего хозяина похитили просто. Бандиты, я хочу с ними расправиться. Может, я могу чем-то помочь? Нет, я должен сам с ними расправиться, как настоящий сам едой. Такие маленькие котенки в театре справятся с такими бандитами. Может, у них вообще посылки есть. Это что? Вот, ну. Все туда. Ай, понял чего-то.
откуда это у вас? Да, тухому надо посылка. Да я чего-то не пойму, что это сортир, который надо посылка. На. Все, я пошел. Утечет. Так, ладно. Сыпьте мы в то, что и вернемся к сейчасному. Так. Так, тарелка чуть-чуть здесь стоялась. Статья-то, по-моему. Так, все надо открывать. Вау, так это же настоящий мототок. Классно, никогда не видел мототок. Он мне пригодится, чтобы ударить одного из бандитов со всей силой. Или что-то забить как-нибудь. Ну-ка, это мототок не пригодится. И... Так. О, отлично, это отмычка. Все, собраться будет отмычку. Все. Еще одна. Топор. Да. Это мне надо. Это мне сохранит надо, и это точно. Мне огромная тук. Ого! Ножик! Нифига себе! И еще два топора! Офигеть! У меня получается аж такие топора. Ну все. Я готов к бою, к этим бандитам. Хе-хе-хе. Так. Ха-ха-ха. Так, ну все. И пуф. И пуф. В атаку! О, как бежит за вами! И что ж, ребята, вот такая вот была вторая часть «Пистонный котик», а вот третья будет, конечно же, битва против бандитов. Всем пока-пока-пока. Не забывайте подписываться на мой канал. Ты ночью, как тебе сказать, подсадуха, я что делаю? Ки-ки-ти-35-ка, пататан, ататат, тач-тач-тан, ататан, ататан, ататат, ки-ки-ти-35-ка, ки-ки-ти-35, ка-ка-ка, ка-ка-ка, ки-ки-ти-35,